Amen. Ja veru sto ni adnoi sabrane ili adnoi sreshi niet slučajno. Amen. I потому ja veru sto ni slučajno, no, ja kasasa здесь. Я очень хотел быть у себя на служении. Даже по всей дорогу, когда я ехал сюда, я слушал наше служение. И думаю, я хотел бы быть там. Но, слава Богу, что есть тоже радость быть с вами, с Божьим народом. На всяком месте, что у Бога есть своя семья, и мы можем вместе просто поклоняться Ему. Но одно из самых важных частей служения, когда мы собираемся вместе, это то, что Бог говорит нам. И это очень важно, чтобы мы были открыты, потому что Он строит нас через Свое Слово, Он меняет нас через Свое Слово, и, соответственно, наше отношение к Слову определяет, насколько мы можем углубляться или возрастать в Боге. Но я не знаю, почему Бог мне дал это слово для вас. Практически я сначала развивался, потому что у меня три направления. Я говорю, Господь, как это в одно служение три направления? Если бы это были три служения, это понятно. Поэтому я молился все время. Господь, дай мне слово, которое нужно для церкви сейчас. И сейчас я уже точно понял, что Бог хочет, чтобы мы слышали. Я хочу говорить с вами. Кто из вас был? Это мы были недавно, у нас была тема команда, и вы были на этом конференции. Кто был на конференции? На тема это команда. Now, я хочу говорить сейчас, это не как бы продолжение, но каждая команда, которая есть два позиции. Есть побеждающая команда и есть проигрывающая команда. Есть определенные отношения, которые обязательно приведут к проигрышу. И есть определенные отношения, которые приведут к победу рано или поздно. Поэтому я хочу, чтобы мы сегодня поговорили на эту тему. Отличие между побеждающей и проигрывающей командой. Что их отличает. Я думаю, что вы согласны, что вы есть команда. Вы согласны с этим, да? Давайте скажем вместе. Господь, спасибо тебе. Громче, please. Еще громче. Еще громче. Вы умеете говорить громче? Громче еще. Что я в команде. Я не один. Я не одинок. Я в Божьей семье. Аминь. Так что Бог поместил нас в семье. И Он хочет, чтобы каждый человек, который в семье, они сыграли свою роль. И чтобы мы могли показать красоту нашего Господа. Аминь. Очень часто я это говорю, что церковь не существует для меня. Церковь существует для Бога. Это важно заметить, что Бог создал церковь, что я создам мою церковь. И самый первый, самый главный в церкви это Бог. И наше желание угодить Его. Аминь. Мы должны всегда быть мотивированным во всем, что мы делаем в Божьем доме, желание угодить Богу. Все остальные мотивации это неправильно. То есть я хочу. Почему я делаю то, что я делаю? Потому что мне это, как это сказать? Я хочу слава. Ну, конечно, нет. Потому что это как бы заработок. Конечно, нет. Вы это сами знаете. Что это, если это хочется, тогда надо что-то другое делать. Да? Постоянно критикуй. Ты там неправильно. Ты то делать. Надо было делать. То есть это
Слава не может мотивировать. То есть единственное, что мотивирует меня лично, и я верю, что и вас, это желание угодить Богу. Аминь. И это причина, почему вы никогда не бросите служение. Вы никогда не оставите то, что вы делаете. Вы захотите еще вложить себе и посвятить себе тому, что я хочу показать величие моего Бога. Аминь. И Бог очень хочет, чтобы мы это понимали. Аминь. Я, как говорю, что Бог строит нас. И каждый из нас, мы уникальны, каждый из нас, мы имеем свои особенности. И пожилые, и дети, и мужчина, и женщины. Это просто прелесть, когда Бог соединяет вместе столь разные люди. Для чего Бог это делает? Для того, чтобы показать свою красоту. Для того, чтобы показать свое могущество. So, возможно быть разным и быть единым все равно. Аминь. Быть разным, но быть единым. И поэтому важно преследовать эту цель. Я хочу прославить Бога через мою церковь, через мою семью. Какая бы она ни была, я игрок. И очень важно. От меня все, что зависит, сделаю, чтобы увидеть победу. Now, я хочу, чтобы мы сейчас рассмотрели некоторые ошибки, которые приводят к проигрышу, если мы являемся членами команды. Я дам 7 пунктов, и, может быть, не будет возможность раскрыть все это, но я верю, что ваш пастор может это потом продолжить. Это будет, наверное, задание для пастора, если я не закончу. Но это, конечно, как Бог положит на сердце, да? Если это актуально будет. Первый, что приводит к проигрышу в командной работе, это независимые верующие. Я их называю свободные агенты. Свободные агенты – это верующие, которые не посвятили себе команде по местной церкви. Они не посвятили себе. Запишите местописание. Евреи 10 глава, 16 по 25 стих. Евреи 10 глава, 16 по 25 стиха. Но мы знаем, что в этом местописании автор послания к евреям говорит, что мы не можем оставить собрание своего. Я верю, что вы здесь очень верны. Но вы знаете, что есть люди, которые не пускают корень, но прыгают от одного места к другому месту. Им хорошо здесь сегодня, что-то тот не то, они бегом в другое место. Потом бегом в другое место. Я слышал, что очень часто это происходит здесь в Юргаве, но я хочу, чтобы мы поняли, что надо познать, где твое место, где Бог тебя насадил. Прими это откровение. Не как свободный прыгун, который туда-сюда. Да? Конечно, мы можем учиться друг от друга, мы можем принимать какой-то опыт от других церквей и так далее. Да? Но очень важно, чтобы мы знали, где Бог нас поставит, и чтобы мы пускали там корень. Аминь? Что такое пускать корень в своей церкви? Помогите мне, пожалуйста. Я люблю такой форму общения. Кто мне может подсказать? Что это означает? Если мы слышим. Кто из вас слышал такой пускать корень в церкви? Кто слышал? Что значит практически пускать корень в церкви? Служить, хорошо. Вовлекаться в жизнь церкви. Да. Любить друг друга. Участвовать.
Amen. Участвовать. Заботиться, помогать, да, посвятить себе, принять это как свою семью, да. Потому что практически пустить корень, это значит, что брать на себя обязательства. Если у тебя нет обязательства, ты еще не пусти корень. Брать обязательства. Вот я смотрю, что сегодня, допустим, вот, это как пример, да, вот группа прославления, они здесь служили. Я уверен, что они были раньше, чем все остальные. Да, что они были здесь уже, с утра. Как обычно происходит, да. Я уверен, что среди недели они оставляют какие-то вещи и репетируют, да. Это посвящение. Вот это признак того, что это дорого. Да? Поэтому каждый член церкви должен взять на себя определенные обязательства. Это есть пускать корень. Не быть свободный агент. Я прихожу, когда хочу. Я прихожу, когда у меня хорошо. Когда у меня хорошо, я не прихожу. И так далее. Надо быть посвященным членом церкви. Аминь. Если ты играешь в команде, и ты приходишь на тренировку, когда тебе хочется. Слушайте, будет ли эта команда побеждающая команда? Когда члены этой команды, они просто приходят на тренировку, когда им хочется. Или когда они строго себя дисциплинируют, и они идут постоянно на тренировку, и они сплошены. Второй момент. Люди, которые хотят быть в команде, но они не хотят играть. Это припликается к тем, что мы сейчас говорили, да? Они хотят быть в команде, но они не хотят играть. Они просто, им нравится, что, я часть команды. Они будут нести, это самое, я забыл слово. У нас, не погон. У нас есть это, когда у нас была, не медаль. Бэджи, хорошо, еще одежды, специальный майку, да? Майку, который носит, надпись команда, вот. Да, я часть команда. И им это очень хорошо. Они просто хотят быть причислены к этой команде, но на самом деле они не играют ничего. Это приятно носить или принять все преимущества и слава, которые приписываются, но никакой их труд туда не вписывается. Поэтому, если ты здесь, ты носишь эту майку, что я Божий наследник, я хожу Божий наследник. Слушай, это команда, и нужно играть. А ты говоришь, я хочу играть, но я не знаю, какой мой положение, позиция и так далее. Слава Богу за то, что есть пастор, есть лидерская команда. Пожалуйста, я хочу служить. После этой конференции, которая у нас была в Юлгаве недавно, да? Один брат из нашей церкви подошел ко мне и говорит, я как-то после этого служения, он из нашей церкви, он подошел ко мне и говорит, что пастор, я как-то хочу служить, я смотрю, что я не знаю, что делать, может, поможете мне, чем я могу служить в церкви? Я хочу служить в церкви. Это очень приятно. Аминь. Это очень приятно, чтобы мы, потому что одно из того, как мы растем в Боге, это когда мы что-то даем. Я не могу только принимать, я должен давать. Поэтому задать себе вопрос. Это очень практический вопрос. Что я вообще даю? Что я даю? Как я созидаю мою церковь? Потому что церковь не может не расти, не созидаться, не укрепляться, если члены команды не играют. Каждый должен играть свою роль. Скажите, у меня есть мою роль. Еще раз. Еще раз. Аминь. Now, третий, это люди, которые сдаются до того, как игра заканчивается. То есть они начинают играть, но по каким-то причинам им что-то не нравится, и они сдаются. Или что-то не получается, и они сдаются. То есть многие люди начинают хорошо, но они не пробегают до конца. Они сдаются на полупути. Аминь. Когда люди уходят, потому что они остаются, это плохо. Понимаете, да? Вот представьте, два команды играют,
И смотри на это, как это, ну, табло, и смотри, что они остают. 1:16, например, да, остают. И все, и хоп, уходит. Потому что остают. Слушайте, потому что остают, не означает, что надо уходить. Вы согласны со мной? Это означает, что надо набирать силу. Аминь? Или другой раз. То есть это не надо сдаваться, потому что что-то получается, или что-то не получается. Вы согласны с этим? Библия говорит, что мы должны быть благодарны Богу. Он всегда дает нам победу. Давайте скажем это. Бог всегда дает нам победу. 2 Коринфянам 2:14. Вы можете записать это. Бог всегда дает нам победу. Это не означает, что не будет трудностей на пути к этой победе. Аминь? Это не означает, что все будет гладко на пути к этой победе. Это не означает, что иногда мы не получим жесткий удар. Нет, мы можем быть, мы не сдаемся. Мы настроены на то, что Бог дает нам победу. Аминь? И вы знаете, как Бог нам дает победу? Единственный способ, как мы можем принять эту победу, это когда мы остаемся в игре. Я еще раз повторю. Если мы остаемся в игре, мы не можем иметь победу. Да, бывает. Поэтому не будьте теми, которые уходят из игры, потому что что-то не получается. Мы как-то разговаривали недавно, у нас был, это давно, я был пастором в Минске, и у меня был помощник, который я взял с собой на конференцию в одном месте. И он посмотрел, что там творится на этом конференции. И у него полностью появился полная картина того, что у нас нет в церкви. У нас того нет. И мы вернулись, это был другой город. Мы вернулись. Когда мы вернулись с конференции, вы не представляете, мой помощник, который я взял с собой, я мог поехать один. Он всю дорогу обратно со мной не разговаривал. Он дулся как-то. Я понял, что что-то не то. Потом приходим. Уже все. На следующее служение в церкви, он всегда сел, вот как пастор Алексис впереди. Он пошел где-то, в конце зал. Взял свою Библию и пошел в конце зал. Это что-то происходит. Представьте. И все за что? Потому что пошел на конференцию, которую я его взял, чтобы он вдохновлялся. Он пришел, и у него все наоборот. И он так несколько раз, несколько служений. Я подошел к нему, я понял, что он обижен. Но Бог устроил ему урок. Вы знаете, какой Бог устроил урок? Мне очень нравится этот урок. На одном собрании, очередное собрание, и мы начали служение, прославление закончилось, все закончилось, и я выхожу себе проповедовать. Взял микрофон в руки, и я стою впереди, и я не мог говорить. Я вам серьезно говорю. У меня ничего не получается. Как будто просто Бог собрал мой речь. Я не мог говорить. Я стою и смотрю. Церковь на меня смотрит, я на церковь смотрю. И стою. Что дальше? Я понял, окей. У меня 3 помощника. Один из них, который сидел сзади, который, там у него, да. Я второй помощник просто рукой так позвал, и он взял микрофон. Он идет ко мне, очень большой, не такой низкий сцены, да, чуть-чуть высокий. Он идет ко мне, как только на первой ступень положил ногу, чтобы идти ко мне, он просто рухнул на пол. Не мог встать. Я думаю, что здесь происходит? Не могу говорить. Ничего не правильно. Я позвал второго. Второй идет, как только дошел туда, он рухнул на пол. Все смотрят, я смотрю. Потом я сам рухнул и лежал. Я не знаю, сколько времени я лежал. И когда я встал, я не соснул, я просто упал. Все.
я когда встал, я смотрю, вся церковь, кто на полу, кто на колени, кто смеется, кто плачет. Каждый, абсолютно, кроме одного. Вы знаете кто? Который сидит там, последний. И он стоял и наблюдал все это, плачет. Но. И побежал ко мне, пастор, прости, я не прав, я неправильно. Я молился о том, чтобы Бог бил, чтобы Бог пришел к нам. Вот Бог пришел и обошел меня стороной. Он коснулся всех, кроме меня. Потому что он уже вышел из игры. Бог коснулся тех, которые еще в игре. Так что, дорогие братья и сестры, будем в игре. Аминь? Не уходим с этого, что не происходит. И, конечно, удивительный брат, он сейчас в Америке, он приехал сейчас, по-моему, где-то служит здесь близко. Очень хороший брат. И он быстро кается, когда он видит, что что-то не идет. Почему я это рассказал? Не всегда все происходит то, что мы хотим. Аминь? Но мы должны быть в игре и вместе искать Бога. Следующий. Это третий, да? Четвертый. Это люди, которые негативно говорят о членах своей команды или о своих тренерах. Победа не будет, если мы говорим плохо друг о друге. Вы согласны с этим или нет? Это никак не сплачивает нас. Это наоборот разрушает единство, дух единства. Библия говорит, Ефесянам 4 глава 29 стих, чтобы никакое гнилое слово не исходит из нашей руки, из наших уст, но чтобы только то, что есть добро, то, что наставляет, назидает нас вере, и то, что доставляет благодать. Благодать доставляет. Аминь? Вы согласны, что если мы в команде, мы общаемся друг с другом? И вы общаетесь. Вот, после этого служения вы общаетесь. Может быть, не все, но вы общаетесь. Давайте будем общаться с целью назидать друг друга. Аминь? Сильная команда назидает друг друга. Если кто-то ты видишь, что кто-то опускает руки, бывает. Назидать это значит помогать. Увидеть другую сторону ситуации. Обычно мы видим только одна сторона, и мы начинаем возмущаться, мы можем видеть другую сторону. Когда человек приходит ко мне с негативной, или вообще говорит о другом, который нету, я стараюсь показать хорошие стороны того, кого нету. Давайте говорить таким образом друг о друге, чтобы созидались друг друга. Вы знаете, что то, что мы говорим, однажды я помню, еще много говорили об этой теме насчет отношений внутри церкви. Очень часто бывает, что верующие люди, они евангелизируют члены своей семьи, чтобы они приходили к Богу. Да? Не спасенные. И однажды Бог мне показал такую тенденцию, что многие из них не придут. Вы знаете почему? Они слишком много знают о церкви, где они никогда не были. Кто думает, что он понял, о чем я сейчас говорю? Они все знают, и при том бывает негативная информация. Они рассказывают в семье то, что неправильно в церкви. Они это слушают, как будто смеются, но в результате они хасуют туда. Люди злые, люди такие, люди не такие, люди это самое. Поэтому очень важно, чтобы мы говорили только хорошо. Это не означает, что мы не можем конфронтировать друг друга. Аминь. Потому что это было бы лукавство, если мы просто, или притворство, если мы просто закрываем глаза на какие-то вещи и говорим только хорошо друг о друге. Я не хочу говорить негативно. Я не об этом говорю. То понимаете, о чем речь идет? Если что-то меня не устраивает, если я чем-то возмущен, я могу высказать, но высказать с каким отношением? Чтобы назидать и чтобы доставлять благодать.
Sobie spravljati. Amen? Padam so mi strojim. I mi možem одно рукой строить, и другая рука разрушать то, что мы строим. Очень часто это тоже есть болезни, люди, которые молятся. Если ты молишься, как ходатай, о ком-то или о чем-то, а потом говори плохо об этом, слушай, лучше тогда не молись. Потому что ты молишься сейчас, а через другую минуту разрушаешь, о чем ты просил. Поэтому очень важно следить за то, что мы говорим и как мы говорим. Друг о друге и о своей церкви, о своих тренерах, о своих пасторах, служителей, лидеров. Очень важно. Аминь. Если есть какие-то вещи, иди и говори к ним. Очень важно. Потому что таким образом мы сеем раздор. Есть притчи 16:28 написано. Притчи 16:28. Человек коварный сеет раздор, и наушник разрушает друзей. Очень важно, очень серьезное место. Коварный человек, он сеет раздор. То есть он говорит, вроде как бы правильные вещи, но все это коварность. И наушник, это тот, который носит, это разносит, да, или носит. Разлучает. Сплетни это называется. Но, конечно, я знаю, что церковь Божий наследник это такая святая церковь, и все, о чем я говорю, не имеет места. Это правда, да? Аминь. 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 Now, следующий, это 5. Люди, которые никогда не тренируются, но в то же самое время они хотят играть блестящим образом. Они на тренировку не ходят, но они хотят играть. Вот это похоже на то, что Лиза, ты на тренировку ходишь? Репетиции. Окей. Ты занимаешься хорошо, но репетируешь. Вот почему она хорошо играет. Она репетирует. Она ходит на тренировку, она занимается. Мы не можем быть наилучшим членом команды, если мы не занимаемся, если мы не тренируемся. Вы знаете, что церковь это духовный организм. Аминь. И любое служение, которое мы несем в церкви, это духовное служение. Очень важно, чтобы мы не относили халатно к тем, что мы делаем. Аминь. Мы должны тренировать себя в молитве. Аминь. Пребывав в Слове, потому что эти все вещи есть наши инструменты. Мы не можем просто выйти на арену неподготовленные и быть уверены, что мы будем хорошо играть. Нет. Если мы хотим евангелизировать, мы должны тренироваться, чтобы мы могли научиться, как говорить с людьми, чтобы евангелизировать. Аминь. Если мы хотим молиться, мы должны тренироваться, чтобы наши молитвы были эффективны. Когда мы молимся, чтобы это было ощутимо. Аминь. Если мы хотим поклоняться, надо тренироваться, чтобы мы поклонились, чтобы небо спустилось. Вы согласны с этим? То есть есть люди, которые не хотят тренироваться, они не ходят на тренировку. А обычно тренировка такая. Собрание, которое Бог назначит. Допустим, служение, богослужение. Кто из вас знает, что сейчас происходит тренировку? Согласен? Молитвенное собрание. Кто из вас знает, что это тренировка? Домашняя группа. Кто из вас знает, что это тренировка? Молодцы. Я говорю, что вы святые тут. Аллилуйя. То есть очень важно, чтобы мы ходили на тренировку. Иногда, когда мы назначаем какие-то встречи, люди говорят, опять, мы вчера, это самое, у нас уже было одно собрание, а сколько собраний нужно? Сколько это? Сколько нужно, столько надо. Аминь? Самое главное, чтобы мы занимались тренировку. То, что подготавливает нас, качает наши духовные мускулы, чтобы мы были людьми, на которые Бог может рассчитаться. Аминь? Чтобы мы
attachivali svoje iskustva. Bog hoće sobi každý člen cerkvi bi natrenirovan, pa on je člen komandi. Amen? Так, какой пункт следующий? 6. А сколько я сказал, что я хочу? Хорошо. 6. Это люди, которые бросают все и сдаются, потому что все не идет по их сценарию. Помните, первый раз я говорю сдаваться, потому что остают, да? А тут, потому что не так, как я хочу. То есть важно, что есть разные методы, разные способы достигать какой-либо цель. То есть важно это. Что есть разные пути, как можно приехать в Юлгаву. Амин? Конечно, смотреть, откуда ты едешь, да? Но все равно. Есть разные пути. Но если мы команда, мы идем одним путем. Амин? Но мнение разные. И каждый имеет право на свое мнение. Это правильно. Я помню один брат, тоже у меня в церкви. Почему сегодня все мои примеры из Беларуси, чтобы никто в Латвии не обиделся. Смотрите, один брат, у него очень часто много идей. И он приходил ко мне и говорит: пастор, давай будем так делать. Пастор, давай будем так делать. Да, будем так делать. Я слушаю. Потом однажды у нас было собрание, там надо было, мы обсуждали какие-то темы. И он мне говорит: я не буду ничего говорить. Я говорю: в чем проблема? Я столько совет дал. И ты ничего не делал. Мы не идем по этому плану. Я говорю: слушай. Если бы я шел по твоему плану, ты не знаешь, сколько людей подошли ко мне и дали тоже, которые не совпадают с тем, что ты говоришь. Как я должен быть себя вести как руководитель, как лидер? Если я тебя буду слушать, ты будешь рад. Зато третий брат будет обидеться, или сестра, да? Я говорю: много разных путей. Ты можешь высказать. Но если ты доверяешь мне, дай мне это анализировать. Дай мне молиться об этом. Дай мне подумать, чтобы какой лучше из всех возможных вариантов. Амин? Я говорю, что если ты мне даешь идеи, я, в принципе, очень просто это говорю. Я говорю вам сейчас. Если есть люди здесь, у которых есть идеи или мысли о том, как можно лучше делать что-либо, что вы делаете, очень важно не хранить это в себе и мучиться. Я говорю так. Если Бог тебе побудил что-то сказать мне, ты мне это сказал, я говорю, что в принципе ты выполни Божье поручение. Ты послушен. Ты говори то, что Бог тебе говорил. Ты сделал свой час. Если я не делаю то, что ты мне говорил, а Бог мне сказал, чтобы я тебя послушал, это я буду иметь проблемы с Богом, не ты. Ты уже свой сделал. Кто понимает, о чем я идет? Но если ты мне что-то сказал, чтобы я сделал, потому что ты чувствуешь побуждение, а Бог мне это не говорил, я не обязан это делать. И ты не должен обидеться на это. Потому что ты уже свое сделал. Поэтому есть люди, которые сдаются, потому что все не идет по их плану, или что-то не идет по их плану. Это не должно быть в нашей команде. Амин? Договоримся. Если есть идеи, я выскажу. Я, во-первых, помолюсь, чтобы понять. Господь, эта идея, это моя фантазия, или это то, что ты хочешь. Давайте все будем так делать. Не просто спеши эмоционально что-то высказывать. Мы строим вместе. Амин? И мы молимся о том, как двигаться дальше. И во время молитвы Бог дает идеи. Поделись этой идеей. Но дай свободу. Амин? То есть важно, что все равно Бог, Он дает ответственность руководителю или лидерский состав, чтобы они принимали решение окончательное.
Amen? Это важно. Поэтому очень важно, чтобы мы с этим смирились. Следующий момент, это вообще очень ужасно. 7, когда люди сидят на скамье своего соперника. То есть, другими словами, они уходят к сопернику. Ты говоришь, а кто наш соперник? Интересно. Если мы в церкви. Наш соперник – это кто, как вы думаете? Дьявол. Вы здесь? Когда мы начинаем принимать приемы, неправильные приемы, когда мы начинаем предавать, предатель. Вот смотри, у Иисуса было 12 учеников, правда, да? Кто из них пошел на скамье противника? Как его звал? Иуда. Как еще называют его? Предатель. Предатель. Давайте не будем предателями. Очень важно быть людьми, которые посвящены и верны до конца. Предатель, он играет против. Он не играет за. Иисус собрал их, они вместе кушали, он был послан на миссионерское поле и так далее. Но все равно, когда он пошел совещаться с первосвященниками, которые хотели предать Иисуса, которые хотели убить Иисуса, и он помогает им, потом приходит к Иисусу. Это разве не предатель? Который приходит там, говорит какие-то вещи против, потом приходит на собрание и совещание. Очень важно, чтобы мы не позволяли себе быть такими. Я не могу заканчивать на такое отрицательное качество. Давайте смотрим быстро, какие же качества помогают нам побеждать. Потому что я верю, что мы побеждающая команда. Амин? Вы побеждающая церковь. Аллилуйя. Первый, я уже сказал, в принципе, это посвящение. Люди, которые выкладываются на полную. Они готовы делать все возможное для победы своей команды. Я думаю, что вы такие люди. Амин? Второе, это сплощенность и единство. Сплощенность и единство. Когда мы сплощены, вы даже не представляете, что мы можем делать. Сила есть в единстве. Неважно, 2, 3, 4, 5, неважно. Когда мы едины, когда у нас одно сердцебиение, одно мысли, одно желание, и мы достигнем свой цел. Поэтому быть сплощенный. Амин? Сплощенность и единство. Надо искать единство. Аллилуйя. Следующий момент. Это люди, которые приносят свои дары, таланты и способности, несмотря на то, что они разные. Когда мы осознаем, что быть разным, быть непохожими, наши рассуждения, наши подходы, это сила, а не слабость. Амин? Это такое отношение. Тебе не нравится, как я делаю вещи? Но не нравится, но я такой. Ты должен понимать, что это сила, а не слабость. Потому что где-то ты силен, а я слабый. А где-то ты слабый, а я силен. И я должен покрывать твою слабость, и ты тоже должен делать то же самое для меня. Амин? И мы покрываем друг друга. И это очень важно. Разнообразие – это не слабость, это сила. Четвертый – это наше настроение. Мы должны, люди, побеждающая команда, у них такой, они поднимают моральный дух команда. Каким образом? Они думают лучше о своей команде, они говорят лучше о своей команде. Амин? Они поднимают дух своего команда. То есть очень важно, чтобы у нас было эти отношения, которые создают моральный дух. Пятый.
правильные взаимоотношения. Галатам 6:1-2 говорит, чтобы мы несли бремена друг друга. И сказано также, чтобы, когда мы видим, что падает грех, свой брат, чтобы мы духовные исправляли такого в духе кротости. Очень важно. Чтобы мы имели такое отношение. То есть мы понимаем, что это как семья. Слава Богу, что Бог учит нас через семью. Все, кто состоит в семье, мы понимаем, что отношения, взаимоотношения внутри семьи очень важно. Если они крепкие, тогда никакой проблема извне не сломает. Но если они не крепкие, малейшие ситуации может дестабилизировать. Поэтому должны быть крепкие отношения или взаимоотношения. Аминь. А это возможно, когда мы прощаем друг друга, когда мы принимаем друг друга, когда мы хотим помогать друг другу. Это важно. И шестой, последний. Люди, которые ищут возможность, а не проблему. Меня, честно говоря, раздражает аспекты по выявлению проблем. Я говорю очень часто, что проблемы, они есть, и я их вижу. Я говорю, что вы думаете, что только у вас есть глаза? Только вы замечаете? Я замечаю больше, чем вы думаете, говорю. Есть некоторые люди, они никогда, посмотрите, и замечайте таких людей, они никогда ничего положительного не несут. Как только они откроют свои уста, они просто видят. Ты говоришь им, что, слава Богу, они говорят, да, слава Богу, но. Ты говоришь, какое замечательное служение сегодня? Да, замечательное, но. То есть они постоянно клонятся к чему-то там негативно. А другие говорят, они видят все негативное, и они ищут что-то положительное в этом негативное. И когда люди говорят, так плохо, он говорит, плохо, но смотри, что тут есть что-то хорошее. Аминь. Давайте будем людьми, которые фокусируются на возможности. Всегда есть возможность. Когда двери закрыты, есть открытые двери. Аминь. Когда что-то не получается, есть где-то выход. Есть где-то выход. И когда мы думаем о выходе, мы получим выход. Но если мы все время думаем о проблеме, мы получим полностью. И эти проблемы просто затмит наши глаза, и мы не видим выход. Мы будем безнадежно потеряны в проигрышном состоянии. А это не наша судьба, дорогая церковь. Аминь. Мы люди веры. А люди веры всегда знают, что все возможно для верующего. Что нет ничего невозможного для Бога. Какие бы плачевные ни была ситуация, все возможно. Изменение возможно. Но изменение приходит, когда мы видим возможности. В Божьем мире, когда Он сотворил небо и землю, написано, что все было темно, без порядок, хаос. И Бог видит возможности. Он говорит, да будет свет. Аминь. И стала свет. Давайте будем людьми, которые видят возможность, которые ищут возможность. Для того, наша команда была побеждающая команда. Мы ищем возможности. Мы ищем проблему. Мы не фокусируем на проблему. Да, мы их видим, мы замечаем. Но на каждая проблема, которая существует в вашей церкви сегодня, есть ответ, есть решение. И Бог готов это открыть кому-то, кто ищет не проблему, а ищет возможности.
Bisa glasen? Pus Bog was blaga sabe 3 chisa ya sa kanchio. Rovno 3 chisa. Dawati pamolim sa. Ates mi blaga darim tibe sa eta u divitene vas mosnos Gospod. Pribiva tvojem slove, razmišljati na tvojem slove. Pa se bati be Gospod, so tvoje slova ano Boga duknavena i palesna dla naučenje, dla ispravljenje, dla obličenje i dla nastavljenja v pravidnosti. So bi iz nas ti mog zdelati ljudje, kateri prigatovljeni na vso palesni dela. Mi hatim bit instrumentom tvojeg ruka, Gospod. Ja благодарю Тебе за церковь Божьи наследники. Спасибо Тебе за каждого члена этой церкви. Спасибо Тебе, Господь, за то, что Ты желаешь совершать в этой церкви. Бог мой, помоги нам отказываться от всех этих негативных отношений, которые приводят к проигрышу. И объять Твою мудрость, что ведет к победе. Я благодарю Тебя, Отец, во имя Иисуса Христа. Я молюсь за каждого человека, который здесь сегодня, который слышит это слово, и который, возможно, будет слушать это слово потом. Именем Иисуса Христа, Дух Божий, вложи в сердце каждого человека. Кто нуждается в обличении, обличи. Кто нуждается в исправлении, исправ. Кто нуждается в наставлении в праведности или научение в чем-то. Господь, я благодарю Тебя. Но чтобы каждый, кто слышит это слово, стал лучшим игроком в Божьей команде. Я благодарю Тебя, Господь, во имя Иисуса Христа. Спасибо, пусть это слово радует нас из сердца, укрепляет нас и помогает нам идти вперед. Я славлю Тебя, Отец. Во имя Иисуса. Я молюсь о любом человеке здесь, который имеет какой-либо проблемы в личной жизни, в семейной жизни, в своих отношениях, на своем теле. Именем Иисуса Христа, Твое присутствие здесь, потому что там, где Твое слово, там Твою власть. Ты есть царь, там, где слово царя, там его власть. Твою власть здесь, именем Иисуса Христа, на основании Твоей власти, мы повелеваем, что всякие проблемы покорились именем Иисуса Христа. Я повелеваю любой немощи в теле, покинуть тело. И я высвобождаю Твой исцеляющий бальзам, исцеляющий помазание. Чтобы коснуться каждого сердца. Я связываю недуги и прочь во имя Иисуса Христа. Всякий путаница, кто просто запутался и нуждается в ясность, я благодарю Тебя, Господь. Всякий туман уйдет, да рассеется, Господь, пусть приходит ясность и свет от лица Твоего. Я благодарю Тебя, Дух Божий, во имя Иисуса Христа. Во имя Иисуса Христа, где есть трудности в отношениях, я призываю исцеление и восстановление в этих отношениях во имя Иисуса Христа. Боже мой, я благодарю Тебя. Спасибо Тебе, Господь. Кто испытывает проблемы в материальном сфере, я прошу, Бог мой, чтобы Ты восполнить их нужды. Сверхъестественным образом. Сверхъестественным образом. Аллилуйя. Давайте просто станем на нога. Слава Тебе. Лиза, пожалуйста, иди сюда, Сергей. Глори Махида Шингла Бахая. Грели Баграта Стакада Бошория. Слава Тебе, слава Тебе, слава Тебе, слава Тебе, слава Тебе. Слава Тебе, Господь. Слава Тебе, Иисус. Слава Тебе, Иисус. Слава Тебе, Иисус. Господь, касайся Твоих детей, касайся Твоих детей. Именем Иисуса Христа. Пройди по людям. Именем Иисуса Христа. Как только Ты можешь. Я благодарю Тебя, Господь, Твоим присутствием касайся каждого человека. Если Ты носишь какое-то бремя, Бог говорит, отдай мне это бремя. Это не Твой. Он говорит, я печусь о Тебе. Отдай мне всю Твою заботу. Отдай всю заботу, ибо я печу о Тебе.
Igos gawari tisnaish achomi agavaru. Adai etu sabotu. Adai etu sabotu. Adai etu sabotu. Sosto boche tibe eta absolutna nici od la nevo. Primi mir сейчас покой. Мир от Господа. Мир от Господа. Который привезет человеческого сознания. И пусть это мир соблюдает твое сердце. Дух Божий, мы благодарим Тебя. Спасибо Тебе. Я благословляю Церковь Божий наследник. Я благословляю город Юлгава. Я благодарю Тебя, Господь, во имя Иисуса Христа. За то семена, который сеется постоянно в этом городе. За великий урожай Божий, который наступит. Именем Иисуса Христа. Слава Тебе, Бог мой. Аллилуйя. Шила Бокофа Кратасая. Лемо Грондо Соторис. Спасибо за открытие небеса над этим городом. Открытие небеса. Именем Иисуса Христа. Со все живущие здесь. Что они были восприимчивы к Евангелию. Именем Иисуса Христа. Благодарю Тебя, Господь. Что Твою благодать орошает эту землю. Именем Иисуса Христа. Благодарю Тебя. Мы благословляем все служители в этом городе. Дух Божий, спасибо Тебе. Пусть Твоя слава наполнит. Как река наполняет море. Мы любим и славим Тебя, Отец. Будь превосный сон. Будь возвеличен. Тебе да будет вся слава во веки веков. Аминь.